Что, всем привет! Меня зовут Владимир. Сегодня мы в небольшом таком походике я вышел. Вышел из дома, получается, и сел на автобус, доехал до Старцева здесь, в городе Пермь, на остановке, и оттуда пешочком пошел в Сарматский лес. Сейчас я в таком вот лесочке. Прошел я примерно около где-то 7 километров. Уже тут решил наконец включиться. Да. Сейчас иду уже в Сарматском. Это, по-моему, 6-й километр. Там где это столик, да что там, сидушка, скамеечка такая небольшая. Но у меня там стояночка чуть дальше. Там. Сейчас пойду, придется идти все равно по лыжне, наверное. Ну да ладно. Вот так вот иду. Получается, примерно, где-то с километрик еще остается. Это не идти, как бы, дорогие мои подписчики моего канала. Да, у меня сегодня последний выходной, наконец-то, завтра на работу, уже соскучился по работе. Да, вот иду уже, чуть-чуть подустал, взял с собой, как обычно, там гамачок, да, чайничек. Сейчас чай попью, там, кофе, с бутиками. Посижу, да, домой пойду уже тут, потому что далеко получилось идти 7 километров, тут даже 8 будет. То есть там 2 часа из дома, 2 часа сюда. Это около 4 часов, это достаточно много. Зато свежий воздух здесь, смотрите, какая красота. Вообще супер. Мне нравится этот лес. Давно здесь не был, вообще давненько, еще с прошлого года. Иду, кайфую. Взял, кстати, еще снегоступы. Сейчас, если понадобится, одену обязательно и пройду с них тоже. Это поснимаю, это даже интересно так-то. Снегоступы, палки взял. Короче, по полной вооружился, так сказать. В лесу хорошо, не холодно, ветра нет. Прекрасно. Прекрасная погода. Конечно, не солнечная, как бы хотелось. Но тоже, как бы, и не так темно, как бы. Пойдет, че. Обычный такой серенький денек. Да, иду сейчас стонать. Стонать на свое место там постану там. О, как все плохо, жизнь какая плохая. Да так, ребят, шучу. Так иду, в принципе-то и не скучно. Да, тестю камеру, тестю камеру свою новую экшен. Как бы охота сходить, да, подышать, потестить. Наконец-то я его поменял, с Соньки-то перешел на DJI. Так я сзади иду. Да, лес такой красявский лес такой. Мне нравится уже. Свежий воздух, не то что у нас там, на районе вообще невозможный воздух. Здесь прям лепота. Идешь, красота, разные виды такие. Классно. Иду, сейчас уже буду подходить к своему месту, может, минут через 15, там далеко уж не буду заходить там. Да, здесь приходится по лыжне идти. Другого выбора-то нет, блин. Но сегодня никого еще не было здесь, вот, я смотрю. Даже если вот по лыжне взять, тоже не особо никого. День действительно чудесный, прекрасный. Снимай эту красоту, вот смотрите как. О, отлично. Я об этом мечтал все эти годы. В этом году мечтал все сходить. Да все как-то не получилось, все лень. Домой приходишь, неохота ничего после работы.
охота поваляться там, кайфануть что-нибудь, похавать там, в интернете посидеть, на диване полежать, на кровати, на диване, так. Это тоже, само собой, разумеется, имеет и обратную сторону, то что ты и не на улице вроде, и не дышишь толком, не отдыхаешь. Здесь прям свежий воздух, кислорода много. Такой небольшой снежок идет. Здесь свои плюсы огромнейшие, то что ты на воздухе находишься. Сегодня придется на воздухе долго походить. Около, может, часов 10, наверное. Домой уже к вечеру приду. Там приду, так что делать? Помыться, да. Спать ложиться на работу. Вот такие дела. Ладно, сейчас иду, наверное. Там еще дальше уже включусь. Где на снегоступах к своему лагерю буду подходить. Вот такие вот красоты, да, этого места. Что давайте до следующих включений. Да, вот я сейчас переоделся уже на снегоступ, сейчас пойду. Пошел уже в лес. Сейчас здесь в лесочке пройдусь. О, вообще кайфово так идти. В снегоступах вообще. Кайф. Иду по лесу. Вот так вот. Да, сейчас еще лыжника встретил. Что такое, проехал с радио. Ну, тоже с радио прикольно. Вот иду по лесу. Вот так вот. Смотрите, друзья, какой лес вокруг меня туда. Сарматский лес называется. Вот я иду. Сейчас тут уже речку будут переходить. Забыл, как речка называется. Ё-моё. Ну, не суть особо-то. Просто здесь место у нас есть, да. Главное его не пройти это место. Вот в чем прикол. Иду по глубокому снегу. Наверное, с метра где-то. Возможно, сантиметров 80. Ну, вот так вот. Да, вот в снегоступах сейчас спускаюсь. О, офигенно, короче. Это надо всем, советую всем реально купить снегоступ и походить, прям кайф. Идешь, кайфуешь. Тут тропинка есть, вот она идет потихоньку. Вот к тем, вон туда вот, к тем двум елочкам я должен выйти. Да, вот иду. Да, вот здесь вот речуху надо будет как-то перепрыгнуть. Не знаю, как ее тут перепрыгнуть-то, ё-моё. Так вот, если упадешь туда, неохота падать так-то. Ну вот речка вот такая вот. А мне надо на ту сторону как-то перепрыгнуть. Не знаю только как. Ну попробую сейчас тогда. Хорошо, хоть кошки есть. С кошками-то поинтереснее перепрыгивать. Да, перепрыгнул, все окей. Сейчас тут под этим пройду. Да, прошел под елкой. Сейчас мне сюда надо будет наверх забираться. Вот так вот все тут у нас. Прикольно. Красиво. И я сейчас вверх должен как-то забраться. Не знаю как.
Постараюсь. Ох, снег-то глубочайший тут. Придется, наверное, компенсаторы включать. Компенсаторы подъема. Сейчас, секундочку. Друзья, включу эти компенсаторы. Вот, вроде на одно включил. Сейчас это... Сейчас на втором должен включить. И потом уже... Сейчас варежку одену. Потом уже дальше пойдем. Сейчас компенсатор включу. Все. Все, врубил компенсаторы. С этой стороны удобнее будет снимать. Все, иду в компенсаторах. Тихонько цепляюсь. Ну дофига снега очень. Дофигища прям. Невозможно идти. Наверх просто приходится весь снег сдалбливать. Ну тяжело, тяжело. Но все равно идем потихонечку. Я не знаю, как тут с 20-30 килограммовым рюкзаком можно подниматься. Но, блин, это, наверное, еще то удовольствие. Поднялся кое-как. Иду, снимаю себе. Вот устал. Подъем-то тут невысокий. Метров 5-6. Полустежка будто, не знаю. Надо сюда вот выходить. Устаешь как лось, блин. Наконец-то дошел до своего места. Ага. Что там с камерой? Не хочешь снимать, ну ладно. Иду вроде снимает. Не знаю, вот до своего места дошел. Вот так вот это все выглядит. Вот мое место, где раньше и палатку ставил, и все. Не палатку, а гамак вешал, да что. Вот так он выглядит. 20, забыл сказать, 28 января. Да, вот так он выглядит. Сейчас надо будет растаптывать площадку. Ну и уже кайфовать, одеваться там потеплее и что-то готовить. Вот сейчас, смотрите, беру и растаптываю площадку, чтобы посидеть нормально. Надо будет что за хворостом, наверное, сходить. Ну, тяжело. Тяжело тут, конечно, идти. Ну, топтать зато прикольно вообще. Ну, пройтись прикольно по лесу. В снегоступах. Так вот растаптываете, и у вас такая как бы удобная площадка уже становится для ваших там приготовок костров, там еще что-то такого. Так что вот так вот все это смотрится. Я топчу, вытаптываю площадку, и там уже дальше посмотрим, что буду делать. Делать костер буду, наверное, еще поснимаю, так что в дальнейшем там еще включусь. Не переключайтесь! Не переключайтесь! Не переключайтесь! Не переключайся, блядь, сказал нахуй! Да, мой канал. Ну, до следующего включения.
Ну все, я собрался. Сейчас выхожу уже. Такой лес тут был. Это мое место, на которое я... Ну, для тех, кто не знает, это мое место, куда я прихожу постоянно. Сейчас уже выдвигаюсь в обратный путь. Уже домой иду. Да, сейчас чуть поснимаю тоже. И туда вот. Ладно, так. Что тогда, пойдемте. Так, вроде все взял. Так, ничего не оставил. Пойдемте. О! Иду на снегоступах. Классно вообще. Так, еще раз осматриваюсь. Вроде ничего не забыл. Иду вот. Сейчас чуть камеру наклоню. Так вот. Вот даже ниже. Пойдемте. Так вот. Да, вот. Иду так кайфово вообще идти. Обратно-то по своему следу вообще нормально, но... Ну, конечно, там подъемчик такой был. Не очень-то приятный. Я бы сказал так. Так идти, как экшен, вообще четко, блин, на снегоступах. Идешь, прям кайфуешь. Ну, а в следующий раз еще как-нибудь сюда зайду. Ну, наверное, где-то, может, через месяц. Не знаю, посмотрим, как будет. Как пойдется. Сейчас через речку обратно надо будет как-то перебираться. Да тут, ну, спуститься-то спокойно можно. Вот. А вот там через речку, да, что-то придется придумывать опять. Ох, как кайфово тут падать прям. Может, мне тут прям перейти? Ну, оп. Ну, просто проехал как-то и все. Да, через речку тут, конечно, еще тот прикол переходить. Вот такая речуха. Я уже забыл, как обычно, что памяти нет, блин, как она называется. Сейчас надо будет ее перескочить на ту сторону. Вроде так нормально. Пересек ее. Сейчас дальше идем. Идем вот туда вот. Наверх сейчас. Да. Сейчас что-то пройду. Так, все нормально. Пока вроде... опять глаз, блин. Сегодня 2 раза по глазу получил. Глаза надо беречь. Конечно же. Потому что без глаз-то что вообще мир даже не повидаешь. Так вот. Ну, кайфово особо-то. Я не устал, может там пройдусь, не знаю. На снегоступах даже пройтись. Ну, тяжелее идти, конечно. На снегоступах, чем даже просто на этих. Ну, зато рюкзак тоже легче. Да, мое нытье. Послушайте, как я ною. Стон мой, да. Да, пришел, чтобы это постонать. Вот, выхожу уже на трубку. Так. Не знаю, тут переодевать, не переодевать. Башмаки. В принципе-то нормально. Люди ходят, уже снег прошел. Хорошо. Вот лыжня идет. Ладно, что сейчас это...
Да, вот я вышел уже на объездную. Сейчас по объездной пойду. Так, поснимаю. Немного снег идет. Прям мне в лицо фигачит. Ну ничего. О, мне нравится. Офигенно. Идешь кайфует. Да, сейчас под мостом пойду. Пусть снегоступов что-то не стал переодевать. Не стал убирать снегоступы. Сейчас в них иду. Думаю, там подъем сейчас будет. И как бы в снегоступах подъем этот будет легче преодолеваться. Да. Так они у меня не тяжелые, легкие. Так что сейчас у них пройду там. Вот такой вот вид, я под мостом как раз. Вокруг меня, да, там мост. Сейчас около него там под ним пройду. Такие вот звуки разные интересные. Да, иду. Вот так вот. Шагаю. Классно, классно. Все-таки зима — это волшебное время. Да. Вон снег падает прямо с этого, с моста. Да. Классно вообще. Хорошо, что сегодня вышел, не стал сидеть дома, блин. Это супер. Прогулочка получилась такая. Да, снег идет, сейчас против снега снимаю. Вот сверху прям падает снег. Вот еще летит. Ну классно вот. Вот отсюда будет видно, кстати. Там как снег падает. Там летит прям. Да. А нет, там кто-то убирает. Эти там мужичок убирает сверху. Да, работает. Люди работают. А, интересно. Думаю, что снег падает просто так, блин. Ну да, интересно. Классно. Я сейчас перехожу через речуху. Да. Речуха. Перехожу по мостику. Перешел. Сейчас подъемыч. И туда дальше ухожу. Да, интересно, интересно. Даже эти какие-то снегоходы, по ходу дела, разворачивались. Вот так видно по этому, вообще по земле. О, кайф, блин. Здесь такой лес как бы разряженный, да, более-менее, и подъем идет. Я для этого оставил сейчас немного компенсаторы сейчас врублю подъема, чтобы удобнее было. И уже попрусь подъем. О, вообще другое дело. Даже выше стал. Вырос немного, вырос. Классно, сегодня, конечно, такая, как я говорил уже, погода так хмурая. Ой. Солнце бы хотелось, да. Не всегда его тут дождешься в нашем городе. Все равно в умеренном поясе расположено. Солнце тоже редко бывает. Как вчера было сначала. Вчера тоже день был такой хороший. Сначала солнце было, выглянуло. Я думал, такой солнечный день, я дома сижу. А потом через несколько часов хоп, и все. Считайте, солнце скрылось. Началась какая-то пурга, блин. А еще было как бы так, как бы холодно. Холодно еще было. И я поэтому как бы особо-то и не пошел.
Что-то там непонятно. Ага. Непонятно как-то. А, вот, все снимает. Непонятно как-то было. По идее, хорошо, что вчера не пришел, блин. Ладно, там горе хапнул бы. Ё-моё. А сегодня, пусть не солнечный, но такой. Ну, каждый день, по идее, чудесный. Сегодня тоже такой плохой денек. И снег постоянно идет. Зима все-таки. Да, вот такая вот природа, погода. Вот. Облачность. Вот такая погода, природа вокруг меня. Смотрите, друзья, я в снегоступах. В снегоступчиках стою. Вот, снимаю себя. Вот так вот. Ладно, что, идем дальше. Да. О! Классно, классно, уже 5 час времени. Думаю, сейчас домой я приду, там свои дела буду делать, подготавливаться. На работу идти завтра. Да, иду тут топчу, жужню. Ну ладно. Потом меня обратно прокатит, да еще. Или даже снегоход пройдет, нормально будет. Я доволен, в принципе, сегодняшней прогулкой. Мне все понравилось. Кайфово. Сейчас тут дойду до столика, сяду, переоденусь, да. Пойду уже в ботинках. Оттуда-то можно уже в ботинках идти. В принципе, пошел. Вот так вот. Ладно, что уже так. Снимал себя с этой стороны. Стой. Ну, классно, классно. Классная камера. Работает без проблем еще. Заряд держит неплохо. Считайте, всю съемку сегодняшнюю выдержала одна батарейка. Просто одна. Вот еще можно вот еще одну купить. В принципе, 2 за глаза достаточно будет. Для долгих съемок там вполне. На, тут ветки какие-то. На, иду. Оп. Вполне достаточно будет 2 батареек, мне кажется. Ну, кейс там. Кейс не знаю, может даже и не брать. Можно в самой экшн камере заряжать. Да, вот так и буду делать. Или кейс возьмем, посмотрим. Вот такой вид. Шикарный. Сзади я иду. Вот так получается. Да. Селфи-палкой удобней, чем, допустим, вы идете просто там, в руке камера. Хотя и так можно снимать. Здесь просто, да, удобнее. Как бы все видно, как ты идешь вообще, что у тебя рюкзак, не рюкзак. Или вообще ты просто на лыжах. Ну я на снегоступах, так что. Вот так вот. Как говорят, такая картинка получается. Да, уже подъем прошел, в принципе. Компенсаторы не знаю, там впереди тоже какой-то подъем. Убрать, не убрать компенсаторы. Подъем. Сейчас подумаю. Смотрю. Еще так. Люди катаются сегодня поменьше, конечно. Мне кажется, человека 2, наверное, 3 прошло по лыжне. Ну-ка. О! Ах, как красиво, да? Красота. Надо, там еще подъем идет. Так. Пока идем, кайфуем. Нормально. Подъем прошли, основной-то. Здесь просто тоже неохота идти, так на снегоступах-то получше будет, поудобнее. Пусть работает. Целое лето, осень лежали. Все, должны отрабатывать свои деньги вложенные.
Да. Что сегодня все хорошо получилось. Кострик, кофе. Интересно. Все равно практика какая-то. Практика все равно нужна. Того же разведения костра там. Вообще обустройство лагеря как бы. А то так со временем забываешься. Все равно надо. Да. Снег идет, да. Снега бы не было, лучше было бы. Снег идет, фигачит. Да, еще что-то там красное какое-то. То ли батарейка, то ли что сейчас еще. Ну что, вот закончилось путешествие. Сейчас иду домой. Включен режим Overnight, ночной режим. Смотрим, как отрабатывает. Вот иду с Нагорного, получается. С Нагорного снег идет. Так вот он работает этот режим. Да. Хотел еще зайти в магазин Магнит. Мандарина купить, что-то мандарин. Как раз тут специально я вышел. Наверное, получается. Интересно. Так вот он. Батарея отрабатывает. Не знаю, как там потом соединить. 60 кадров, 30 кадров в секунду. Ну, наверное, можно. Попробую потом. Да, хорошо съездил. Отдохнул. Правда, муторно, конечно, на 27-м блин, ехать. Тяжело, но народу много. Да ладно. Отлично съездил. Путешествие. Что, будет выходные, еще съезжу, может. Куда-то подальше, посмотрим. Ладно, что, будем, наверное, прощаться. Ждите новых видео. Всем пока.